Значение татуировки – паутина хорошо известна для заключенных. В уголовных татуировках паутина использовалась для отсчета лет, проведенных за решеткой. Количество внешних колец паутины равно длине строка на зоне. Но сегодня это представление постепенно развеивается и расширяется. И тату-паутина со временем становится обычной ни в чем не повинной красивой картинкой, которую часто используют, особенно американцы, для того, чтобы подчеркнуть свою индивидуальность и стиль. Для них она стала символом опасности и брутальности. Также она может означать преданность своему делу и уверенность в себе. Паутина с пауком – это известная татуировка наркоманов, которые были на зоне. В английских колониях и тюрьмах такая татуировка означает, что ее носитель отрицает все законы, государства и колонии, то есть является символом непокорства и независимости. Паутина между пальцами означает, что человек нуждается в наркотиках. А в некоторых случаях такую татуировку может сделать только человек, который убил представителя национального меньшинства в своей стране. В России татуировки с пауками и паутинами широко используются среди скинхедов и националистов. А у американских индейцев значение татуировки паутины выражало символы защиты и недосягаемости. Индейцы вешали паутину над колыбелями младенцев для того, чтобы защитить их от злых духов и предотвратить любой вред. Самых же пауков они тоще почитали как священных животных. Значение тату-паутина на локте в ряде случаев может означать верность своим идеям и принципам или выражать желание сохранить свой образ жизни. А паука в паутине на шею накалывали на зоне в основном за различные нарушения режима и провокационные действия. Паутина, нить, по которой спускается паук, является символом раскаяния и сожаления. Такую тату на зоне делали воры, которые завязали. Нужно отметить, что паутина является прямой ассоциацией и неотъемлемой частью значения татуировки паука, как источника образов и символов для паутины. Пауки же всегда ассоциируются со страхом, мудростью, некоторой мистичностью и творчеством.